Благодійний єврейський фонд Хеседнефеш створює інтерактивний музей історії Полтави. Полтавці віддають особисті речі, а колектив прискіпливо вивчає неспокійну епоху ХХ століття. Вопреки сложившимся стереотипам, что еврейское население в основном были торговцы или ростовщики, и либо занимались торговой деятельностью, на самом деле большее население Полтавы еврейское занимались разными ремеслами. Мы можем встретить и сапожников, и портных, и, конечно же, парикмахеров. Я держу в руках уникальную вещь. Мы понимаем, что в те времена не было станков, не было других приспособлений для того, чтобы мужчины себя могли поддерживать в форме, и поэтому были вот такие вот бритвы. Но нужно, чтобы она была острым. поэтому использовали разные приспособления. Например, вот эту вот эту штуку, которая очень это редкая, редкий экземпляр, и очень редко мы можем встретить именно такую заточку. І ми можемо навіть прослідити всю еволюцію, тому що на вот так, такої заточки прийшла другою, яку ми вже можемо встрітити по розказам бабушок і дедушок. Світлана Москвітіна розповіла, що ідея виникла рік тому. Фонд поставив мету не тільки створити експозицію, а й зробити її цікавою в першу чергу для молоді. Идея у нас такова, чтобы не только передать информацию, передать какие-то вещи найти, но чтобы люди чувствовали вре связь времен, они чувствовали свою принадлежность к народу, принадлежность к своим корням, они могли прочувствовать, как люди жили. Как они окунутся в эту атмосферу? Поэтому у нас возникла идея не просто создания музея, не просто хранилища вещей, а сделать его интерактивным. Использовать различные электронные панели, планшеты, для того, чтобы школьникам было интересно все это компьютеризировать, все это осовременить, чтобы было интересно изучать. Экспонаты для майбутней коллекции культурной спадщины приносят знакомые та незнакомые люди. Бывают люди... Просто в разговоре мы говорим, что мы занимаемся так, таким добрым делом, и они начинают вспоминать, что, «Ой, действительно, у нас там что-то от бабушки осталось, или что-то от дедушки. Или вот, например, у нас есть прялка, которая сотрудница говорит, вы знаете, я должна поехать к своей маме, и она мне не мешает, мы решили ее спалить. Мы говорим, да вы что, мы ищем такие вещи, и вот она нам ее привезла. У нас есть э, холодильный комплект, который нам передали с Канатопа. Они узнали о нас, что мы делаем такое дело, и передали нам сюда эти экспонаты. И это очень интересно. И это... Мы прикасаемся к этой к истории, А то особі на той яка касається Другої світової війни, дійсно речей, які пережили страшні події, переважна більшість: молитовники, паспорти, нагороди та навіть карта відбудови Полтави, люди діляться найдорожчими спогадами. Цей експонат нам передав Злотник медаль за участие в героической обороне Сталинграда. Когда его отец был всю жизнь военным, он воевал, прошел всю войну. И это, эта награда была особенно ему важна, и он дорожил ей. Когда он умер, то нужно было сдать все ордена, все награды, в военкомат. Но сын, вот эту награду, он сохранил, да, потому что это была как память его отца. И когда он услышал наши нашем то он принес нам и решил нам отдать. Это для того, чтобы могли люди остальные посмотреть, и это в память, продлить память его отца, чтобы он не кануло где-то, а чтобы его жизнь, вот такая жизнь продлилась. Взяти участь у створенні коллекции може кожен. За словами директора фонду, открытый музей планують до кінця поточного року.